Так, внимательно смотрим. Вот таким вот образом был залитый пояс. Значит, резался шлакоблок пополам. вот мы если ближе. Так, вот так вот. И заливался бетон. Арматура бетон. Использовалась как опалубка. Сейчас уложим. Ну, то вот таким вот образом. Нормально получилось. внимание. это новшество. Вот так вот. Пересечек вот так вот был вот, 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 вот. сбоку. То есть с, с, положили шлакоблок на растворчик. И между шлакоблоком заливали бетон. Вот, идет, бетон. вот и тут. Вот, бетон. В принципе, нормально. Шлакоблок идет у нас 75-й марки. А бетон уже идет 200 марки, ну в принципе нормально то есть он получается мы забрали толщину 2 сантиметра 2,5 сантиметра вот так вот сейчас свежее так вот палка стояла всего 2 дня 2 дня нормально тоже хороший бетон, хорошо взрывает все 嗯。Mm hmm.